Она появилась на стрельбище незаметно, будто тень, скользнувшая между блестящими машинами и уверенными силуэтами людей, которые привыкли, что на них смотрят. Простое пальто сидело на ней немного свободно, ткань была вытерта на локтях, а ботинки носили следы долгих дорог и дождей. В этом месте, где пахло дорогими духами, кожей и холодным металлом, она выглядела чужой деталью, не вписывающейся в общую картину успеха и показной силы. Разговоры вокруг текли легко и громко. Мужчины смеялись, обсуждали сделки, яхты, перелеты, словно стрельбище было еще одной сценой для демонстрации статуса. Когда она прошла мимо, кто-то бросил на нее быстрый взгляд, задержался на секунду дольше обычного, а потом ухмыльнулся. Шепот пошел волной, тихий, но липкий, как дым. «Она, наверное, заблудилась», — сказал один. «Или решила посмотреть», — ответил другой. Смех был негромким, но в нем чувствовалась уверенность людей, которые давно привыкли считать себя выше подобных недоразумений. Она не ускорила шаг и не опустила глаза. Лицо ее оставалось спокойным, почти отстраненным, словно все происходящее было не более чем шумом ветра. Внутри не поднималась ни злость, ни желание что-то доказать. Было только ровное, привычное чувство собранности, будто перед важным делом, где нет места эмоциям. Каждый ее шаг был размеренным, выверенным, и в этом спокойствии скрывалась сила, которую никто вокруг не замечал. Она остановилась у стойки регистрации, коротко кивнула, произнесла несколько слов тихим голосом. Работник бросил на нее удивленный взгляд, потом еще один, уже более внимательный. Он отметил ее прямую осанку, спокойные руки, взгляд без суеты. Но и он не задал лишних вопросов. Здесь привыкли судить по внешнему виду, и потому ее присутствие казалось странным, почти случайным. Пока она ждала, вокруг продолжали звучать насмешки, непрямые, но достаточно ясные. Кто-то демонстративно поправил дорогие очки, кто-то громко сказал о новичках, которые быстро уходят, поняв, что это не их уровень. Эти слова висели в воздухе, как вызов, но она не принимала его. Для нее все это было фоном, лишенным значения. Она смотрела вперед, туда, где линии дорожек уходили вглубь, к мишеням, и в ее взгляде читалась сосредоточенность человека, который давно знает, зачем он здесь. В какой-то момент один из мужчин, уверенный в своей неоспоримой правоте, позволил себе более громкий комментарий. Смех стал открытым, почти вызывающим. Несколько голов повернулись к ней, ожидая реакции, смущения, раздражения, оправданий. Но она лишь медленно вдохнула, словно наполняя легкие тишиной, и выдохнула, оставляя все лишнее позади. Этот простой жест остался незамеченным, но именно в нем было больше силы, чем во всех громких словах вокруг. Она сняла пальто и аккуратно повесила его, словно это был не старый предмет одежды, а нечто ценное. Движения были точными, бережными. В этот момент кто-то вдруг почувствовал легкий укол сомнения. Слишком уж уверенно она держалась для человека, который просто зашел посмотреть. Но сомнение быстро утонуло в привычной самоуверенности и смехе. Ее глаза скользнули по пространству стрельбища, запоминая детали, расстояние, ритм. Не как турист, а как человек, который читает знакомый текст. Внутри все выстраивалось в ясную, спокойную линию. Она была здесь не для них, не для доказательств и не для ответов на насмешки. Она была здесь по своей причине, простой и личной, как дыхание. И пока вокруг продолжали смеяться, не понимая, что происходит, она стояла в тишине внутри себя. Эта тишина была плотной, уверенной, и в ней уже не было места чужому мнению. Именно в этот момент, еще до первого выстрела, стало ясно, все самое важное уже произошло, просто никто вокруг еще не понял этого. Она медленно надела защитные наушники, и внешний мир словно отодвинулся, стал приглушенным, далеким. Смех, разговоры, шорохи — все превратилось в глухой фон, лишенный формы и значения. Перед ней осталась только дорожка, вытянутая вперед, холодный свет ламп и мишень в конце, четкая, неподвижная, честная. Здесь не было статуса, денег или громких имен. Только расстояние, дыхание и точность. Она взяла оружие спокойно, без спешки, будто делала это сотни раз. Не было ни показных движений, ни суеты. Руки легли уверенно, привычно, пальцы нашли нужное положение сами, без подсказок.
Один из мужчин, стоявших неподалеку, перестал улыбаться. Он ожидал неловкости, ошибок, паузы, чего угодно, что подтвердило бы его прежние выводы. Но увидел лишь собранность и странную, почти тревожную тишину вокруг нее. Она встала к линии огня, выровняла корпус, слегка согнула колени. Поза была простой, но в ней чувствовалась точность, выверенность до мелочей. Не показная, а рабочая, такая, какую невозможно подделать. Кто-то кашлянул за спиной, кто-то хотел что-то сказать, но слова застряли. Взгляд женщины был направлен вперед, и в нем не было ни напряжения, ни сомнения. Только ясность. Первый выстрел прозвучал резко и чисто. Звук прорезал пространство, как нож, и тут же растворился. Пуля легла точно туда, куда должна была лечь. Не рядом, не почти в центр. Несколько человек машинально наклонились вперед, будто не поверили глазам. Смех исчез, словно его никогда и не было. Кто-то замер с полуоткрытым ртом, кто-то нахмурился, пытаясь найти объяснение. Она не остановилась. Не обернулась, не посмотрела на реакцию. Лишь чуть скорректировала дыхание. Второй выстрел. Третий. Каждый раз одинаковая уверенность, одинаковая точность. Между выстрелами не было суеты или поспешности. Она стреляла в своем ритме, ровно, спокойно, будто время подстроилось под нее. Люди вокруг начали переглядываться. Взгляды стали серьезными, напряженными. Самоуверенность таяла, уступая место растущему дискомфорту. После пятого выстрела тишина стала почти ощутимой. Даже те, кто стоял далеко, поняли, что происходит нечто необычное. Это было не везение и не случайность. В каждом движении читался опыт, в каждом выстреле – контроль. Один из миллиардеров невольно сжал челюсть. Его дорогие часы поблескивали под светом ламп, но сейчас они казались нелепыми, как и все, что еще недавно служило символом превосходства. Шестой и седьмой выстрелы прозвучали почти слитно, но не потому, что она торопилась. Напротив, потому что все было готово заранее. Решение принималось еще до нажатия на спуск. Она не боролась с оружием, не ловила момент. Она позволяла ему быть продолжением себя. В этот миг кто-то вдруг понял, перед ними не просто женщина, зашедшая попробовать, а человек, для которого это язык, на котором он говорит свободно. Восьмой выстрел. Девятый. Напряжение стало плотным, тяжелым. Люди забыли дышать. Никто больше не шептался, не улыбался. Их взгляды были прикованы к мишени, словно она могла дать ответы на вопросы, которые вдруг стали неудобными. Все прежние оценки по одежде, манерам, внешности рассыпались, оставив после себя неловкое чувство собственной слепоты. Десятый выстрел прозвучал последним и окончательным. Не громче и не тише остальных, но в нем была. Женщина медленно опустила оружие, не меняя выражения лица. Для нее все уже закончилось. Она сделала то, зачем пришла. А за ее спиной, в этой неожиданной тишине, люди впервые столкнулись не с поражением, а с правдой, и она оказалась гораздо громче любого смеха. Она сняла наушники медленно, словно возвращаясь из другого измерения, где существовали только дыхание, расстояние и точка в центре мишени. Звуки мира нахлынули не сразу, сначала приглушенно, потом все отчетливее. Но смеха не было. Ни единого шепота. Стрельбище, еще недавно наполненное голосами и самоуверенностью, теперь застыло в плотной, тяжелой тишине. Даже воздух казался неподвижным. Она аккуратно положила оружие, проверив его так же спокойно и внимательно, как и брала. В этом жесте не было торжества, желания подчеркнуть результат или поймать на себе взгляды. Все происходило буднично, почти скромно, будто она закончила обычное упражнение, не заслуживающее особого внимания. Но именно это спокойствие действовало сильнее любого триумфа. Люди вокруг смотрели на нее так, словно перед ними возник кто-то совершенно новый, не имеющий ничего общего с тем образом, над которым они смеялись всего несколько минут назад. Один из мужчин сделал шаг вперед, будто собирался что-то сказать, но остановился. Слова не находились.
Его лицо, уверенное и расслабленное прежде, теперь было напряженным, почти растерянным. Другой опустил взгляд, внезапно заинтересовавшись полом. Кто-то кашлянул слишком громко в этой тишине и тут же смутился. Деньги, статус, громкие имена – все это вдруг потеряло вес, стало чем-то внешним и несущественным. Она обернулась лишь тогда, когда все было закончено. Взгляд ее был прямым, спокойным, без вызова и без снисхождения. В нем не было ни упрека, ни желания напомнить о насмешках. Это был взгляд человека, который не нуждается в признании, потому что знает себе цену. Несколько человек не выдержали и отвели глаза первыми. В этот момент им стало ясно, поражение было не в счете попаданий, а в их собственных выводах. Она подошла к своему пальто, также аккуратно надела его, расправив воротник. Движения оставались размеренными, будто ничто не выбило ее из внутреннего равновесия. Никто не аплодировал, и это было правильно. Аплодисменты здесь звучали бы фальшиво, как попытка вернуть контроль над ситуацией. Тишина была честнее. В ней каждый слышал свои собственные мысли, и многим они не нравились. Когда она направилась к выходу, дорога словно сама расступилась. Люди инстинктивно делали шаг в сторону, освобождая путь. Не из вежливости, а из уважения, возникшего внезапно и против воли. Один из миллиардеров, самый громкий из всех ранее, смотрел ей вслед с выражением, в котором смешались удивление и нечто похожее на стыд. Он понял, что стал свидетелем не просто мастерства, а урока, который не купишь ни за какие деньги. Дверь закрылась за ней тихо, без драматизма. Но внутри стрельбища что-то изменилось навсегда. Разговоры не возобновились сразу. Смех не вернулся. Люди переглядывались, словно проверяя, не показалось ли им все это. Но мишень все еще была там, с ровными, идеальными попаданиями, и отрицать очевидное было невозможно. Кто-то, наконец, выдохнул, кто-то попытался пошутить, но шутка повисла в воздухе и упала, не найдя поддержки. Самоуверенность дала трещину. В этот день каждый из них унес с собой не воспоминание о чужом успехе, а неприятное, но важное осознание. Внешность обманывает, статус ослепляет, а истинная сила часто приходит тихо и уходит, не требуя ни слов, ни признаний. А она шла прочь, растворяясь в обычном мире улиц и прохожих. Для нее этот эпизод уже стал прошлым, еще одной точкой в длинной цепочке жизненного пути. Она не оборачивалась, потому что ей не нужно было смотреть назад. Все, что нужно было сказать, она уже сказала, 10 точными выстрелами и спокойной тишиной после них.